Короче говоря, стук в двери. Ну, полиция скримеров, тут ничего нету. Нет, скримеров нету. Я тупо сидел, ничего, и услышал какие-то звонкие стуки в дверь. В 3 часа ночи. Я уже готовился спать. Короче, тут смотрю, открываю двери, а там никого не было, вообще никого. О, господи! Я там развидел, что это были не шутки. Я только что видел какое-то зловещее, что-то зловещее. Я опять услышал эти звонки, стук. Он никогда не прервался. У меня был такой слайм, я его недавно купил. Положил его и пошел прятаться, потому что это было просто невыносимо. Эти стуки продолжались очень долго. Я не понимал, что происходит. Я лежал под пледом, ждал, и вдруг пробилась моя дверь. Я слышал чьи-то топоты, и меня это не на шутку испугало. Я думал, сидел, в общем, и он начал ходить по комнате. Видел мой подъемник. Да, я предупреждал, под скримеров нет, не переживайте. Не включено, слушалось. Я не вставал пока до следующего дня. Вроде все прекратилось, и ко мне пришел хозяин квартиры. Мы обговаривали то, что типа меня какая-то человек ходит по ночам. Он задумался. Короче, я опять там сидел и случайно увидел, что это был мой хозяин квартиры. Короче говоря.